В Москве прошел фестиваль славянской культуры «Русское поле». 2000 участников и еще больше гостей окунулись в народный фольклор, кухню и традиции разных регионов России. На этом празднике была представлена и Якутия. Что привезли наши мастера и какие рекорды были установлены во время фестиваля, рассказывает наш корреспондент Максим Кардозу. Со всей страны на московский фестиваль «Русское поле» приехали коллективы, чтобы поучаствовать в конкурсе народной песни. И свое творчество артисты дарили не только со сцены. Музыкальный поток было не остановить и за кулисами. Кричит Маша, ты моя, кричит Маша, ты моя, ты моя, ты моя, ты моя, ты моя. Поем на конкурсах просто для людей свои песни, русские, тамбовские, советские, сами сочиняем, частушки, все что угодно. Дали бы площадку, мы будем петь с утра до ночи, вот и все. Среди всего этого русского народного многоголосия можно было услышать и якутскую песню. На самом деле очень большое масштабное мероприятие, и здорово, что Якутия участвует в нем. Потому что северных народов представлено не так много. В концертной программе вообще нет северного народа, кроме Якутии. Это, конечно, очень здорово, что мы, можно сказать, представляем весь север России. В фестивале «Русское поле» приняло участие 57 регионов России. Свой павильон представила и Якутия. У нас приехали наши предприниматели даже из Якутии, за что им большое спасибо. И также представлена мини-выставка фоторабот фотографа-художника Сергея Карпухина. Уже с утра наша площадка пользуется огромным успехом, за что мы несказанно рады. Северная рыба, меха, изделия из дерева и, конечно же, якутские ювелирные украшения. Все это не оставило равнодушными жителей и гостей столицы. Якутский хомус, он в моем сердце, он в моей душе. Я когда-то взяла в руки и полюбила. Я купила кулон с хомусом, именно с хомусом. Я хотела еще брошь с хомусом, но, к сожалению, не было. Гостей фестиваля встречали герои из русских сказок, а на различных площадках можно было продегустировать славянские блюда, пострелять из лука и научиться играть на гуслях. Организаторы фестиваля обещали много рекордов. Один из них – это стена с граффити. Вот она. Ее разрисовывают 10 художников, а площадь 120 квадратных метров. Все картины должны отображать различные федеральные округа нашей страны. И мы идем искать, конечно же, дальневосточный. Логично, Дальний Восток у нас оказался с краю. И здесь у нас традиционный олень и неожиданный дракон. Собственно, дракон, что олицетворяет восточную культуру для меня, например. Наездник на драконе в шляпе японской. Вообще эта история, она абстрактна, она просто относится к Востоку, к таинственному и прекрасному. Также на фестивале гостям предлагали попробовать гигантский пряник, а ощутить настоящую мощь можно было во время выступления хора, в который вошли 1500 певцов со всей страны. Максим Кардозу, Виктор Олицев, Москва.